решила принять тебя в пират. Свистать всех наверх, на свету и дружно! А еще, еще! А ну все, попробуйте. Давай, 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 давай! Слышно! И наши дорогие друзья, нашего прекрасного капитана, накройте купюрами. А теперь самое главное. Серёж, мы знаем, что ты очень любишь Данислава, но чтобы достичь твоего счастья, мы решили тебе продать карту. Опять секрет. Пожалуйста. Назови ласковыми словами невесту. И? Любимая. Раз. Родная. Два. Добрая. Три. Женушка моя. Четыре. Особенная. Пять. Супер. Шесть. Все. Серёж, если ты очень любишь Даниславу, то эта фигура наверняка зависнет в воздухе. Если любишь, она зависнет. Готов? Да. Аплодисменты! Шаферы, друзья, свидетели, каждый из вас говорит два слова комплимента нашему дорогому. Похвалите Серегу и завязываем узел. Ага. Настоящий мужик. Один. Лучший муж мой. Так это катер комплиментов на такой. Что за что? Любим друга. А, любим друга. Тебе маркер и нарисуй, какая твоя любимая красавица. Ну да. Давай, Серёга. Отлично. Все нормально, хорошо. Прическа пошла. Лучше он натюрморт, а любви не существует. Должен еще и уметь стрелять. Ты попадаешь в десятку. А если ты ювелир, а в семье рождается кто? Чуть ближе подойди. Итак, огонь. 10. Сережа, на Два десять. И вот начинается то, что мы говорили. У вас карта. Карта стоит миллион. Но если ты на весь голос закричишь, как ты любишь Станиславу, три раза. Так что вам все услышали. Тогда, может быть, она будет стоить дешевле. Мне помог. Ой-ой-ой. Что-то серьезное. Они что-то замышляют. Хотят прорваться. Ну что, готовы? Да. Поехали. Я люблю тебя, Стася. Сережа тебя любит. Я люблю тебя, Стася. Сережа тебя любит. Стася, я люблю тебя. Подожди, что ты любишь. Люблю. Стася, люблю. Люблю. Карта помялась. Давай будем. Ровно 200. О, кусок карты наш. Ну кусок карты наш. 150. Не, не, не. 150. Карты съест по кусочку карты. 200 гривен на бочку. 200 и жуй карту. Пацаны, не спорьте, 200 гривен. Пацаны, соглашайтесь. Я не согласны. Поехали. Что, это 200 такими мелкими? Вы что, по церкви стоите? Кусочек невесты покажите. Ждет, когда я тебе приду.